19 июня. Вот сейчас зашла, сделала влажную уборку у Мэри. Сейчас она покушает. И немножечко можно будет поиграть с ней. Сейчас пол высохнет, а то она по скользкому полу, по полу мокрому, она скользит и падает. Сегодня Мэри первый раз ест творог. Ест очень охотно, несмотря на то, что она не голодная. Сухой корм лежит в достатке. Ну, чашечку с творогом она напала на нее и очень быстро опустошила. Сейчас на второе будет борщ с мясными фрикадельками. Да? Ну, мы что сами едим, то и ей даю. Через несколько минут чашечка пустая. Мэри, только что пол помыли. Да и дай все до крошечки. Творожок понравился. Там кальций для скелетиков. Для скелетиков. Чтобы косточки были крепкие. Мэри. Мэри, Мэри. Ой, все в твороге, Мэри. Ты маленькая обжора. Да, скажи, я люблю покушать. Только почему-то не сухой корм. Но сухой корм стоит. И я потом, когда в конце дня захожу, его все равно, он исчезает. Она его потом съест. Сначала вкуснятину, что повкуснее, а потом уж все остальное. Сейчас водичку поставим. Водичку она всю выкупывает. Не успеваю уследить. Мэри купальщица у нас. Ну все, уже там нет никакого творога. Сейчас будешь борщ кушать. Второе это блюдо будем кушать? Да, да? Давай лапку. Давай, молодец. Сегодня на второе у Мэри борщ с мясными фрикадельками. Она хитренькая. Первый раз я ей дала. Она выбрала все фрикадельки, жишку выхлебала. Теперь я фрикадельки мясные разминаю. Но она все равно предпочитает жишку, а потом вот эти кусочки фрикадельчные все-все выберет. А свеклу и капусту съедает в последнюю очередь. Но я рада, что она вот такие вот овощные супы съедает. Все это же полезно для нее. Я, кстати, сейчас посмотрела, с каким аппетитом она ела творог. Купили для нее эту пачку творога. Я половину творога съела сама. Оказывается, правда, очень вкусно. Вот теперь с Мэри будем кушать овощи, творог, супчики. Но всегда у нее есть корм. Если она чуть-чуть проголодается, она может побаловаться сухим кормом. Не отвлекайся. Мэри, кушай, не отвлекайся на шум. Все, она услышала, что там кто-то шумит. Охранница же. Там папа лампу собирает, пусть собирает. Ой, как вкусно. Ну все, кушай и будешь играть. Ты громче рычи. Защищай хозяйку, защищай. Ну ты громче рычи. Ну ты, она не слышит рыка, ты рычи, когда. Лучше Мэри лает. Камеру боится. Камеру она не боится. Все не хочет лаять больше. Она хочет играть. А, вот-вот началась. Еще полаять. Какое злое, какая хорошая собачка.
Ох ты!